Девочки, не ну знаете, что так в Америке популярные вот эти кружки Стэнли? Кто мне объяснит их бешеную популярность? В чем причина популярности? Значит, у меня такая ситуация. Я вот у себя купила термос для... Ну, в спортзале воду пить. И я его потеряла. Наверное, забыла в том спортзале, где я в хате где спас... Ну, короче, нема его. И, ну... Надо мне купить опять кружку. Я такая давлю там за 6 долларов, такая, ну, с сосалочкой такой. Ну, как бы удобно. Потом думают, а не, ну посмотрю, ну что они все хизуются с ними Стэнли. я, короче, ну, не, ну я поддалась вот этой фигне, я купила себе, я еще не купила, а заказала сегодня утром. Вот эту кружку, но ну, не кружку, я не взяла вот эту, что с ручкой, а такая для спортзала больше, ну, эту вставлю, короче, картинку. <coughs> вот. И я не понимаю бешеной популярности. И спрашиваю Стивена, Стивен, ты можешь объяснить вот эту, ну, он Ну, я не знаю, это для меня я непонятно тоже. Говорит, ну, это просто тупая кружка. Просто кружка. Чего она стоит 40 долларов? Какого хера? Я говорю, может, это, чтобы, типа, статус показать. Ну, он говорит, да, потому что она дорогая. Люди покупают, чтобы, наверное, показать статус. Ну, чего она такая? Ну, куча ж других брендов. Ой, Стив. Это, на заправку приехала. Ну и, в общем, а что я казала И, ну, я поддалась, ну, там, правда, я за 40, не за 40, а за там, акция, на какие цвета была акция, я за 27 долларов купила там. Ну, все равно это дорого, слышите, за какие термос, кружка, блядь, 40 долларов, ну, 28, 6, 7. блин, 5, 3, 6 минут 8. А Стивен говорит, я тоже, говорит, в шоке, я не понимаю, ведь когда в моем детстве, это вообще-то Стэнли, это фирма, это производитель, раньше делали инструменты, отвертки всякие, ключи, и, говорит, это считался ну, бренд для старых людей, ну, не знаю, ну, для мужиков старых, для любителей вот, так, поковыряться в... в машинах, там, что-то поремонтировать, а потом, говорит, внезапно они сделали эту кружку, и она стала такой бешеной популярной. В чем в прикол? Кто-то может объяснить эту популярность? Короче, заправляемся и едем в вот эту немецкую деревню. Вчера выпила таблетку снотворного, чтобы выспаться. Опять плохо сплю. Все, едем. Пенсионеры едут развлекаться. Later hosen. These men are wearing later hosen. America.